Так беспомощно грудь холодела, но шаги мои были легки. Я на правую руку надела перчатку с левой руки. Показалось, что много ступеней, а я знала, их только три. Между клёнов шёпот осенний попросил: «Со мною умри, я обманут моей унылой, переменчивой злой судьбой». И ответила: «Милый, милый, я тоже умру с тобой». Это песня последней встречи. Я взглянула на темный дом, только в спальне горели свечи, равнодушно желтым огнем.